вспоминала я тебя. Привет. А что ты меня вспоминаешь? Ну, творческий человек. Ты свою эту хрень пустил. Коля вообще горбатый стал. Твой любимый человек. Кремон. Ну, у него ж такие... Я понял. Случилась беда. Он ухаживал за женой. Ну что ты, Ген? А я полтора года ухаживал. Ни хера. Подмывал и все. Угу. Молодец. Что ты сделала? Какие-то песни я не знала. Конечно. Героем Соловьёвой переправы. Надо на шамана выйти. Ты молодец, Ген, что ты землю смоленскую спел, но ее надо туда протолкнуть, наверх. Ты же знаешь, что мне позолотили оттуда ручку? Москву. А знаешь почему? Я с 14 года туда напрямую работаю. Ты вот эту хрень не записывай. Убери. Иначе я уйду. Понял, все. Сумку ее. Какие облака сегодня? Нет.